Короче, разобрал двигатель полностью, скрыл его. Шатун, который идет на коленвал, я не заметил то, что он вот так ходит. Но вот так плавает, это он должен. Ладно, теперь Оса, подойди-ка. Теперь сейчас я вот туда-сюда вал кручу. Слышно звук стука. Теперь я сейчас поршень упру впритык, чтобы убедиться, что это не шатун стучит. Вот упер я его и буду вал крутить. Звук продолжается. Стук. Вот он стук. Теперь это у нас кулачки. Там шток идет. Получается, там идет шестерня и как бы этот, как его, кулачок, как назвать, он гоняет вот этот, кулачки вот эти вот, клапана. Здесь отрегулировал, все нормально. Теперь сейчас вот опять кручу. Вот он звук, стук. Теперь я клапан оттягиваю впритык от него подальше. Вот. Оттянул и кручу. Стука нету. Отпускаю. Стук есть. Теперь я вал поворачиваю на вот эту сторону. Сейчас, когда стук, вот он. Вот он стук. Здесь стука нету, теперь здесь стук. Его оттягиваем. Стука нету. Теперь это получается стук издает. Он внутри издает стук. Вот он. Все, он. Кажется, что это шатун стучит. Но это, оказывается, не шатун. Это получается, вот они кулачки. Шток у него внутрь уходит, который вовнутрь. И что стучит? Сейчас я вам покажу, что стучит здесь. Так, оба-на. Так, стук издает вот он откуда. Вот эту шестерню снимаем. Так, ее клапанами зажал. Сейчас я чуть-чуть его крутану. Середину поймаю. Нет, не буду его вытаскивать. Так, получается, стук получается. Ну-ка, вот это вот, дай-ка мне. На вот этой шестерне вот эти вот вот эти вот проемы, вот эти, кулачки или как их там, она толкает вот эти клапана. Вот они, шайбочки. Видать, нет их. Вот они. Они толкают кулачки. И получается, вот это бьет об эту шайбу. И вот здесь от него стук уходит в коленвал. Так, кажется, что это коленвал стучит. Ну а коленвал, он гуляет вот как. Туда-сюда вот так вот. Но это он должен гулять. Вот. Сейчас покажу. Вот. Вот. А вот так вот нормально тут. Ну, в принципе, двигатель, слава богу, нормальный. Не придется мне его вести никуда, не делать ничего. Ну, сейчас прокладку поставим. Запасная есть у меня. И будем дальше собирать его.